Без русской... Без русской озвучки в S.T.A.L.K.E.R. 2, 2 играют только долбоёбы, блядь. Разработчики S.T.A.L.K.E.R. 2, шлюхи и хуесосы. Когда-нибудь, то там русская озвучка появится, локализация ваша. Ну вот, может, поиграть. Сейчас играть, блядь, слушать эти, блядь, непонятные мне ебаные языки я не хочу. И с русской озвучкой, блядь. Понимаешь? Играть, блядь, на этой мобе ебучей, блядь. Играть, блядь, на этой мобе ебучей, блядь. На английском языке, блядь, ёбаном, я вообще не хочу. Ты сбежал с Одессы в РФ, рыжий. Константин Александрович Казаков. Кизел свой псевдонім Ладанін. Ты сволочь втек в Москву, а твои родители и батьки остались на Украине в Одессе. Я надеюсь, что им в хату прилетит російська ракета, щоб ти, сука, більше тварь не пиздила.